Приветствую, друзья! Программа «Просто вкусно», канал Якутия-24, и с вами, как обычно, Петр Цепандин. И, как обычно, не устаю это повторять, мы находимся в гастростудии уютной ресторана «Мусхая». Со мной, как обычно, Семен Тарбахов. Семен, приветствую, Семен, мой постоянный соведущий. И к нам сегодня в гости пришел Гайзетдинов Алексей. Алексей у нас начальник электрохозяйства АО «Водоканал» и еще участник проекта «Танцы». Алексей, приветствую, приятно познакомиться. Познакомьтесь с Семеном. Забываю все время сказать, поэтому говорю сразу. Спасибо, что пришли гостем ко мне, к нам на передачу. И так как у нас все-таки кулинарное ток-шоу, чем ты к нам сегодня пришел, что будешь делать? Ну, будем готовить ребрышки из оленины Вот, в маринаде. В маринаде. Ага. И Так. с картошечкой, да? И картошечкой, гарнирчиком подать, да? Почему выбор пал именно на это блюдо? Как сам вообще с готовкой? Ты на ты, на вы? Жутко на вы, поэтому это помощь, это просто специалист помогает. Да, Да. профессионал, но Немножко сообща. Немножко пообщались и Да. пришли к такому мнению. Да, и решили сделать это, да. А почему на вы? Не любишь готовить, либо времени нет, либо как обстоятельства так сложились? Сейчас расскажу. Сейчас помучаю. Не, нормально, нормально Ага. это. Когда-то в свое время мне отец сказал такую притчу. Он мне сказал: сын, никогда не делай женские дела. Да ладно. Да. Сказал: смотри, один раз моешь посуду, ты будешь самый лучший. Тебя будут целовать. Второй раз помоешь посуду, ничего не скажут. Третий раз не помоешь, получишь подзатыльник. Уже. Поэтому каждый занимается своим делом. Женщина занимается женским, Женским, мужчина мужчина занимается мужским. мужским. И почему-то вот я ушел от готовки. Я сейчас на самом деле очень сильно завидую людям, которые готовят. Я могу готовить. Но, Умеешь. да, но от этого же нужно получать удовольствие, правильно? Да. А я Желательно. я не получаю. Я просто, дети голодные, надо накормить. Я все равно накормлю. Ну, Пускай невкусно, но они с голоду не умрут. съест, Да, ну да, действительно. Но Да. я считаю, что мы с Семеном вместе считаем, что мужик должен уметь готовить. Мужик бывает на природе, Конечно, ходит на охоту, на рыбалку. Ну не дай бог, женщины рядом нету на 2-3 дня, и что ты с голоду Конечно, помрешь? конечно. Надо, поэтому Да всё равно, что-то картошку. минимальное человек должен уметь готовить, а если еще и удовольствие получает, ну это Ну да, процесс, это другое прямо вот немножко. так Да? я завидую. Да. Ладно, ага. А из кулинарного можно сейчас один интересный момент расскажу. Класс. Вообще, это вообще всегда здорово, потому что чем меньше я говорю, чем больше ты, это вообще для меня хорошо. Рассказывай. Старшая дочка уже родилась, я не знаю, ей годика там, наверное, 3-4 было. И супруги не было дома. То ли она в больничке лежала, то ли что. Короче, какое-то время мы были дома. А готовить я не умею. А с детства помню, вы, наверное, знаете, да, вот свиные шкварки, да, это сало, обжариваешь его, и потом с хлебом, это очень вкусно. Да. Я говорю: дочь, сейчас я тебя накормлю, сейчас спокойно. Я беру сало, там, давай готовить. Ну и дальше уже от лица своего товарища, друга: Игорь, привет. Он уже рассказывает, говорит: Лешка звонит, там приеду, приезжай в гости там туда-сюда, есть хотим. Я, говорит, приезжаю, открывает дверь, говорит, двое ходят, взрослые и маленькие, оба черные, вот так вот. Я говорю: ничего понять не могу, вы почему черные? Шкварки готовили? Что за Я копоть? умудрился сжечь шкварки. Я их умудрился сжечь. Огонь слишком сильный. Ну, наверное, я не знаю, как я так умудрился. Я даже сам умудрился сжечь. Всё И он смеялся всё надо мной, говорит: ну ты, Леша, вообще не готовишь. Вот такая вот слова история совсем, была. да. Ну, тем не менее, нет, готовлю, там все равно были случаи, я и суп готовил, и суп? Да, суп, да, я Это большое делал, достижение, потом молочный суп вот с вермишелью, это тоже делал. Ну, а что, если супруга там где-то, что, детей не бросишь, все равно ну, что-то там конечно, где-то чем-то накормишь. Надо как-то выкручиваться. Салатики. Тем более сейчас интернет, везде можно рецепты где-то Сейчас вообще, посмотреть. Да. да. Есть вообще пошаговые инструкции. Да. Да. Хорошо. Алексей, расскажи немножко, пожалуйста, нашим телезрителям о себе, да? Ну, я предупреждал тебя, рубрика называется «Как я дошел до жизни такой». О себе в плане чего рассказать? Ну, откуда родом, где родился, где учился? Я коренной житель Якутска. Я горжусь своим городом, я очень люблю свой город. Поддерживаю. Да. Так уж получилось, что мы много немного, но мы путешествуем, ездим, смотрим города по России. И одно время мы прямо ездили целеустремленно с мыслями переехать, рассматривали города как на переезд. И
все-таки мы приехали, сказали, что лучше Якутска нет, и все. Ну, потому что в любом городе есть плюсы и минусы. Ну, да. Здесь здорово. И поэтому, ну, я люблю этот город, здесь хорошо, здесь здорово. Я люблю вот эту зиму суровую. Наверное, потому что я на машине все время езжу, поэтому я ее люблю, я не мерзну. Ну, а лето у нас, конечно, это вообще шикарное. Если еще комаров отключить, то вообще, да? Или пусть будет. Да я так думаю, чем клещи, лучше пусть комары. А то там на западе они в лес не ходят из-за клещей, я думаю, Да. лучше пусть комары. Ну да, Ну. чуть-чуть покусает, да, и ладно. Ну да. Ну а так, отучился в 11 школе, ну сейчас уже нету ее, да, в смысле, это. И так уж как-то повелось, что в принципе первая работа была автослесарем, попробовал себя автослесарем. Ага, это. Машинки чинить. Да, тогда еще было СМУ МВД такое, ага, это предприятие, и туда устроился, первая моя работа такая серьезная. Ну, начальник, помню, был хороший, там газончик такой, бензовоз, я помню, он мне давал на нем даже прокатиться, я на нем ездил самостоятельно. Меня начальник тогда спалил, это и досталось этому моему начальнику там, за то, что это разрешает. Ну, а потом вот все, устроился учеником электрика, ученик, дальше разряд. И... Там сколько разрядов? 7, да? Или 5? М? Сколько разрядов вообще максимально может быть? Вообще 5. Вообще Опять, 5. да? Да, Опять, да, пятый. путаю. Есть 6 разряд. Ну, у меня, кстати, я электромонтер 6 разряда. У меня был 6 разряд этот, перед инженером. Угу. Током било? Да, конечно. Да. Как? Конечно. Ну, 220 это вообще, это, ну, то, что в розетке било постоянно. Это, Да ну, ладно. это вообще... И поэтому же вот так проверяют, да? Да вообще, вот не вот я так. помню, в смену, когда я работал, если вот в смену тебя током не ударило, смена зря прошла, потому что, ну, ты где-то там в розетке, в лампочке где-то раз тряхануло, да ладно. Да ладно. А да? вот был случай, когда меня на 380 попало, Ой-ой-ой. там серьезно, вот это такой Тряхласка. незабываемый момент, мы пошли ревизировать рубильник, а он подключенный там был ну, далеко, так скажем. И начальник сходил, выключил эту линию, и я занимался ревизией. И так получилось, что 2 контакта я как раз задевал. И кто-то включил там это напряжение. Рубильник. И вот просто вот этот, я помню, вот этот момент, все в замедленном действии, и меня отбрасывает, хорошо, что отбрасывает, и этот ключ гаечный, вот так, он улетает и летит прямо в голову вот моему начальнику, и вот это все в замедленной съемке, он так голову убирает, ключ пролетает, я стою вот с такими, видимо, глазами, а у меня день рождения, он сказал, говорит, сейчас ревизируем и пойдешь домой. 16 лет было. Ага, и говорит, ты пойдешь домой, все. Это. И он на меня смотрит, там, типа, ты что, оборзел там или что там такое, а у меня там глазенки, что случилось? У меня током стукнуло, и вот он домой меня отпустил, потом приехал, проконтролировал, там же, ну, такое этот. Тогда, ну да, такое, Жесткое, но- да, раньше это так прямо не было, да, это сейчас прямо после такого поражения током обязательно там скорую вызывается, там составляются целые акты, да, раньше как-то все-таки Молоко попроще, да, попроще как-то было. Это, ну, тем не менее, вот он приезжал ко мне, там, проверял, что, Леш, как самочувствие, все нормально, все хорошо, потому что от поражения тока может там через час, через 2 только последствия Да, прийти. да, необратимые Да, последствия. да, могут начинаются. произойти такое, поэтому, ну, такие вот, ну, если по Ну, напряжению. слава богу, как-то. пронесло, да, получается? Ну да, я крещеный электрик, на 380 крещеный, да. Да. Ну. Вот. И как карьера тогда шла, получается? То Ну есть и вот- да, по карьере. Да, и вот, ну, в принципе, ну, учеником, потом туда-сюда на мясокомбинате работал, там тоже разряд какой-то там получил, по-моему, 3-й разряд я получил на мясокомбинате. Потом у нас здесь была такая большая монтажная организация, СВМ «Восток СИП Электромонтаж». И это, Посмотрели друг на друга, мы не знаем, что это такое. Ну да. ладно, так. Ну, Верим. ну, она такая большая, прям по Ага. Якутску была. Много объектов сделали. Ледовый дворец, 50 лет Победы, А, Ну, это бассейн в Ягу. 90-е годы, Ягу, получается. да, в вот конце, эти вот, конце да, 90-х. да, да, вот да. это вот Ага. большущие вот эти объекты, серьезные Ну, да. объекты делались. Вот Да. эксплуатация, да, получается? Ну, то есть монтаж вот по монтаж. электропроводке, да, А, все вот это ну вот да. было. Ага. Там набрался колоссального опыта, ну а это же были вот эти времена, когда денег не было, да, помните, Ну, талоны давали. вообще суматоха. Да, Лихие 90-е, талоны давали, непонятно что, да. и это. Дефолт за дефолтом. Да, у меня уже с
супруга была беременная. Она еще не была супругой, мы А. еще не женились, но она уже забеременела, все, и надо было, что я понимал, что надо кормить семью. Работать, И работать, работать. я Да. должен был пойти работать водителем на грузовичок, Мгм. развозить товар. Ага. Но там надо было подождать там буквально пару месяцев. И я в водоканал пришел, я к вам тут перекантоваться на 2-3 месяца, и я уйду. Ага. Все, вот в этом году в августе будет 25 лет, как я работаю в водоканале. Да. Как говорится, Всё. не говори гоп, пока не перепрыгнешь. Все, да. Ага. Ну, вот такая То есть вот. еще и дослужился до почетного энергетика. Ну да, вот в 2014 году я просто перерос. Я устал, мне стало скучно быть электриком, потому что, ну, я так считаю, что я себя уже изжил, мне уже стало неинтересно. И уже подумывал сменить профессию. И так получилось, что ну, появилась вот эта должность ведущего инженера. Мгм. Ага, а я человечек еще без образования, без высшего, да, инженер все-таки это высшее образование. И, ну, спасибо руководству, на самом деле они как-то в меня поверили и сказали, ладно, иди учись Человек на справится. вышку, да, иди на вышку, учись, и ну, и тогда инженером пойдешь. И вот. А, ну и то есть во время производства еще и Да, учился. заочно получал ладно. образование, да. Ну, учебный отпуск давали там Да, наверняка, да, да, да. поддержка относилась. Да, Ну это да. значит ценный сотрудник, и не просто не каждому же сказали, нет, ты не годен, и все. Могли Да, бы. и Да. работал, мне это интересно было, и потом вот уже в 2020, да, по-моему, году это, Уже начальником. да. Что входит в прямые обязанности? Ну, вообще, объясни, пожалуйста, чем ты конкретно занимаешься? Ну, просто как начальник электрохозяйства обычному обывателю, ну, мне, например, говорит, что, ну, вроде есть электрохозяйство, а ты там начальник. Что, что это такое? Ну, так если вкратце, в двух словах сказать, в первую очередь это электроснабжение предприятия, да, предприятие у нас ну, жизнеобеспечение города, это Да. очень важный такой Объектов да, дофига. да, много объектов, и вот электроснабжение, оно должно, ну, на моем этом, да, под моей ответственностью надежность оборудования и работоспособность оборудования, именно силовое. Мгм. Силовое. Там уже автоматизация, это другие подразделения Мгм. идут, а все силовая, вся часть, это как бы ну, вот у меня. Да, там. Ну, чтобы эти все... Водоканал же это как воду качает, чтобы мы... Вот кран открыли, и вода шла. Правильно? Ну, Не совсем. практически, Практически, да, это да. очень укорочено. Водоканал не просто берет воду, он ее очищает, Да. он ее делает до питьевого состояния и подает в город. Также из города он Да, ваш сточные начальник воды. все время говорит, что можно из-под крана уже воду пить спокойно. Сейчас. Ну, Сейчас лично такого- я так и делаю. Ну. Я не пью кипяченую, я не пью бутылированную воду, она мертвая, мне она невкусная. Я пью только Да, из-под крана воду. из-под крана и все. Да, да. Здесь уже гарантия. Ну, и Как, у людей разные, люди разные по-своему. Мгм. но Вот я пью. вроде только из-под говорят, что крана. там чуть-чуть пахнет, но Не надо знаю. все отстоять и все. Не знаю, это вот просто колоссально, я не знаю, может быть, есть где-то... Сейчас просто, ну, из-за сложившейся ситуации, да, все-таки, ну, непростой такой, да, доступ закрыт на определенные объекты водоканала, ну, посторонним людям, да, а вообще были экскурсии, проводили экскурсии, показывали, вот как вот эта вода, особенно в паводок, ну, вот вы, наверное, рыбаки, охотники, знаете, что во время паводка там же... Да. Она коричневая идет вода, да? Да. И с водозабора она выходит уже кристально чистой. И вот Да, этот весь процесс. а раньше как было? Я специально, когда уже зная паводок, я переставал белые сорочки надевать, потому что я был в свое время в белом воротничком. Да. Говорю, белые надевать, потому что скоро пойдет грязная вода, невозможно будет белые отстирать. И поэтому белые сорочки надевал всевозможные такие цветные, либо там футболки тупо ходил. Реально щас так и было. очень А сейчас сложный процесс. новый водозабор, все. Вообще, это вот просто, это колоссальная такая интересная вещь. Я знаю, что это Да. красавчики, потому что от вас тоже И приятели также и приходили, рассказывали. станция биологической очистки. Вот я, когда мне провели экскурсию там, я на самом деле был удивлен, просто колоссальная. Меня подвели к этой трубе, которая приходит с города. Да, это там большущая там 2000-я труба, с нее вот эта мочмала такая черного цвета заходит, да. Потом проходят вот эти все процессы отстоя, никакой химии, это только бактериями делается. Бактерии все это дело очищают, и вот в конце просто зачерпывают воду, она кристально чистая. Я говорю, как? Ее же пить, наверное, можно. Ну, мы пить, конечно, говорит, не пьем, но техническая вода, да, унитазы, мытье полов, вот это все, мы уже ее используем, все. В ней нет никаких запахов. И это еще он мне
условно скажем, показал эту воду до ультрафиолета, а дальше еще идет ультрафиолетовая. Ну, то есть да, мочи, от бактерий. да, там уже и бактерии очищают, и в принципе мы в реку уже даем хорошую чистую воду, поэтому Хорошо, это давайте уже уникальное. начнем. Да, уже Давайте. начнем, Давайте. уже начнем готовить. Да. Да, Семен нам сейчас покажет. Да. Алексей, ты упомянул очень важное, интересное словосочетание «живая». Она не живая, я сказал. Живая вода. Объясни нашим телезрителям, многие не знают, что это такое. Ну, это, наверное, мое личное больше мнение, да, но я вот считаю, что бутилированная вода, когда она проходит все вот эти степени очистки, это как дистиллированная вода, которую Практически. выпарили пар, да, Ага. а в ней нет вот этих микроэлементов. Самая вредная бактерий. считается дистиллированная вода. Наверное, да, Да. я здесь даже спорить Потому что не буду. вообще говорят же, надо талую воду ледяную пить, ну, талую воду именно, да, там именно правильная кристаллическая решетка воды и все прочее, ну, то есть организм, у нас тут тоже был один из института биологии ученый, специально про это объяснял, каким образом нужно делать, чтобы вода оставалась живой. Вот. Вот, да, ну, то есть это вы, как работник водоканала, тоже понимаете вот это. Ну да. И Не понаслышке. Не понаслышке, да, Ага. как бы, да, а здесь она чистая. Ну, химии сейчас не применяется, нету там каких-то больших доз вот этой хлорирования, да. Чуть-чуть Это- только, по-моему, да. Ну, там она добавляется в определенных там каких-то условиях, я сейчас точно не могу сказать, не технолог все-таки, да, Да. но я знаю, что там не то, что хлора как такового вообще не возится, и сейчас там другие реагенты, это не хлор. И он там добавляется, видимо, вот При самый- отстаивании она да, в самых, улетучивается. наверное, вот тяжелых, когда паводок, вот тогда, наверное, только применяется, когда вот там совсем все уже плохо. А так все естественным путем, с помощью осадков, также там определенных реагентов, там, это все добивается. Сейчас там умные там слова какие-то есть, там фоакулянты, там, ну, фоакулянты. это такой сложный процесс, да. Ясно. Ага. Хорошо. Так, Сейчас Семен нам объяснит, что у нас будет происходить. Как? это Что соль, будем делать? перец, Надо. Золь. Перец. Я специально на маленькую поставил, потому что там что-то как раз... да, Еще дать? закончил. А закуль закончилась. Аккуратно там она... Ну, в этой вариации мы можем уже солить вначале. Мы его так подсолим. Отлично. И проперчим. Свежего молотого перца. Вот так чуть-чуть вбили. Перевернули. Мгм. Как раз 6 штучек по 2 на брата. Дай мне чеснок. Вот это. Ну давай я вот это все подам тебе. Масло растительное. Как есть. Чуть-чуть осталось. Получается, в домашних условиях в основном готовит жена, да? Да, однозначно. И эта супруга, она у меня вообще все. Я, как уже еще раз повторюсь, да, я не делаю женские дела, да, она. А супруга согласна с этим? Наверное, да, потому что, ну, наверное. Она по телеку скажет. Да. Ах ты. Да, наверное, да. Почему? Потому что так случилось одно время, что я начал делать, ну, какие-то вот эти домашние дела, там какие-то, да. На мужское тебя уже не хватает. Когда ты начинаешь заниматься не своим делом, на свое дело у тебя уже времени не хватает. А у меня все-таки частный дом, и там, в принципе, работы Кстати, хватает. частный дом, я слышал, что вы там все своими руками, то есть вообще правильно все, Да правильное там, место. да, руки там не растут. то, что даже правильно, просто, ну... От правильного места руки растут. Да, это, да. Это и комплимент. Дом, ну, достался от родителей, ну, как бы, это мой отчий дом, в принципе, меня с роддома туда практически привезли, там, без несколько месяцев. И это... Ну и понятное дело, там в этом доме было сделано все моим отцом, да? Ну, кроме самого дома. Дом был старенький, там 60, по-моему, какого-то года он. И все было вот отцом построено, там все было сделано. И здесь вот что-то жили как-то так, все что-то шевелишься, и мне потом вот буквально
год или 2 года назад сидим с супругой после баньки, там, на этой кресле-качалке, на этой качаемся, и она говорит: Леш, а ты, говорит, обратил внимание, что сейчас вот на этом участке нет ничего, чтобы не было сделано твоими руками? И я сижу: подожди, говорю, нет, так не может быть. И потом пам-пам-пам, любой забор, там любая доска, все, что делал отец, это все уже снесено и все уже И всё, сделано. И Да, оказывается, обновлено. да, где-то обновлено что-то там. Модернизация. Ну да, там А. баня построена, сараи какие-то снесены, новые построены. Давай, И это все уже, да. нам нужен лук. Поэтому, ну, частный дом это основное мое такое увлечение, что Хобби, ли. хобби, Ну да, чуть ли не хобби, да. увлечение, Не, я потому что знаю, да, счастливый обладатель частного дома, вроде дом построили, а работа не заканчивается никогда. Никогда. Все время что-то находится, Что-то обязательно надо, что-то да. надо делать, где-то подлатать, где-то подбить, где-то Точно, точно. да и снег убрать, и все, что там это. Ну, сезонных работ, огород тут же наверняка садить. Конечно, конечно, да, Да. обязательно огород, Ага. обязательно. Поливать, ну, смотреть, воду таскать. Ну, короче, вообще не прекращающийся. Не прекращается, Это, да, ага. да, как белка в колесе. Да. А, Алексей, скажите, а как выглядит обычный рацион в вашей семье? Что вы, как, Что любите? что Какую любите? кухню? Есть такое блюдо, ну, допустим, которое ты кушал бы каждый день? Ну, и, ну, по порядку начнем, наверное, да. Давай. Дома, в принципе, это нету каких-то изыски. Мы, ну, наверное, только на праздники какие-то делаются, да. В основном это обычный там суп, там второе что-то там, да, там, допустим, гречка с картошкой там. Ну и там постряпает супруга, когда времени и хватает, это очень вкусно стряпает. И ну, вот основной рацион, конечно, такой. Иногда балуют, конечно. И вот в последнее время стало чаще баловать, и мой вес начал увеличиваться. Я обычно поджарый был человек, и мой комфортный вес это 85 килограмм. Это здесь буквально года, наверное, 2-3, как я набрал вот до 100 килограмм. Набаловала. Да, вот Сладкое? как-то, ага. Как? Да, я любитель сладкого и мучного. Да я как-то ел, я никогда не поправлялся. У меня никогда с этим проблем. Я вообще не понимал людей, Ну, возраст. которые на диете там и что-то такое. Там. Ну, Для меня такое было непонятное. Мгм. возраст. Э, Метаболизм уменьшается. Ну да, здесь еще маленькое здоровье еще подкачало. Да. Ага. Этот ковид на самом деле вот он меня очень сильно подкосил. Да, кстати, Это многие, осложнение дал, многие да, на это жалуются. осложнение дал прям сильное такое. Ага. И это. Астма. Ну а вот блюдо, которое я бы, наверное, ел, ну это вот эти вот. Если бы сказали, только это каждый день, больше ничего. Ладно, тогда маленькое отступление. Давай. Это- История. Ну да, это, ну я не знаю, насколько байка или нет. Говорят, что было такое, ну царь не царь, он, короче, заключал этих в темницу и говорил: выбирайте любое блюдо, и будет только оно, вот только его, вот это будет и больше ничего. И там, ну, кто-то выбирал воду, кто-то что-то и умирал там от чего-то. Человек выбрал молоко, и он прожил очень-очень долго, потому что мало того, что это и питье, да, без которого человек долго не может, Ну и, ну и соответственно, там и калории. жиры какие-то эти, да, все равно есть. Это. Поэтому, если бы сказали, есть будешь только это, я бы выбрал молоко. Ну, ты Ага, хитрый, да? Да, ну а Прошаренный, да. скорее. Ну а вообще, конечно, вот, ну, моя прям ностальгия такая, я с детства помню, таким пацаном, мама иногда готовила суп, вот, картошка крупно порезанная, кусок мяса, он, по-моему, там, насколько я помню, большим куском, не то что там мелко, бах, туда также ложится, лук репчатый, морковка и все. Это варится, бульон прозрачный должен быть, и вот ни макарон, ничего такого. Вот прям его бы, наверное, я ел. Что всё вот типа время. лагмана бухлера, да, получается? Да я же ничего в этом не понимаю, я даже не знаю это название. Ага. Ну, вот оно, вкус детства такого, который вот, он мне запомнился, такой прям, да, это вот такое. А из современного, ну вот мы начали путешествовать, и я для себя открыл салат «Цезарь». И какое бы мы сейчас не посещали заведение, да, ну, там, ресторанного типа, я обязательно заказываю «Цезарь», и я начинаю судить об этом месте именно по «Цезарю». Ну, вот это классический, прям, да. классический салат, да. Ну, я не знаю, вот прям вот он мне зашел, я его прям, не знаю, Любишь. я для себя его открыл, и очень-очень прям мне нравится. Это классно. И самый лучший пока, который поел, это Красноярск,
проезжали, на машине ехали в Новосибирск и в Красноярске останавливались. И там был ресторанчик, и вот там попробовал этот салат Цезарь, и прям сколько мы там были все время. Вот это Интересно, вот про путешествие упомянул, да, проезжали, что делали просто? На машине в Новосибирск уехали, да нет, все банально, там не было какого-то специального путешествия. Сестра супруги переехала в Новосибирск отсюда, с Якутска, и надо было перегнать машину, и мы с женой просто сели, топнули, и все. Авантюристы. Да, вот на самом деле, сейчас, наверное, опека заругает, да, но там, ну, не совсем бросили, да, на произвол судьбы, конечно, там Мы такие, мы скоро? да, взрослый человек оставался, но тем не менее мы уехали, да, ну, дети уже большие, что, это, как бы не малые, Ясненько. съездили, да, вдвоем. То есть автопутешествие тоже. Есть вот с Владивостока также машину пригнал. И получается, пол России проехал. А у меня товарищ, мой друг, может, знает, кто такая есть машина Daihatsu Mira. Маленькая такая малолитражечка, это, по-моему, там с 0,7 двигателем. И он с Якутска до Питера уехал. На ней? На ней. Ну, сейчас, И слава богу, я на хорошая. самом деле был без единой поломки, без единого. Я говорю, на такой машине, там крейсер, скорость у него там была 70, по-моему, километров в час. И то там уже тахометр зашкаливал. Орёт. И тем не менее, вот это японское качество. Все-таки я обожаю японские автомобили. Да. А я знаю, что ты еще и машины все свои сами ремонтируешь. Да, ну это вот как-то пошло. Первую машину купил. Ну, тем более было со слесарем. Да, первую машину купил, и там с двигателем была проблема, купил книжку, и по этой книжке я полностью откапиталил Разобрал, двигатель. собрал. Да, разобрал, собрал это москвич. В одного снял ее, там, я помню, придумал тальку там, с помощью нее там вытащил двигатель. И так и пошло, и все время ремонтировал. А тут уже, ну, как-то со временем, у начальника вообще со временем становится все тяжело, на самом деле, да, как бы не казалось, там, что это. И здесь уже обратился в компанию, которая там занимается ремонтом, и остался крайне недоволен. И поэтому... Лучше бы сам, да? И все однозначно сказал, больше я буду сам делать, и все. Слушай, а как поменялся твое время, распорядок дня, когда ты, ты был, скажем так, обычным сотрудником, слесарем, а когда стал начальником? Что-то поменялось? Заметил какие-то изменения именно в жизни? Ну, это, наверное, Что тебе да, стало? это, наверное, у каждого, наверное, человека, да, который там заводит разговор о начальнике. Он говорит, начальник это круто, сидишь там и Да. балдеешь, да. Да, даешь команды и орешь все время. Да, это замечательно, там, это здорово. Наверное, и у меня были, наверное, такие же мысли. Это, на самом деле, все, вот если ты работаешь электриком, у тебя закончилась смена, ты вышел и выключил свое предприятие из Да, и головы. пошел. И пошел делать свои дела. и 6 всё. часов я пошел. Да, все, собрался и ушел. Ты забыл про это, свою работу. То не то, что там сейчас начальником и инженером, ты постоянно думаешь о работе, постоянно. Ну, не то, что там зациклены на этом, да, но ты ложишься спать там, допустим, образно. Всё равно ты, должен ты быть все, в курсе да, ты всех все равно дел. примерно прикидываешь на завтра уже какие-то там, не то, что там зациклены, ну, все равно прикинул, так, на завтра надо будет это сделать, поэтому все. Да, ну, ты постоянно думаешь, Где-то ты в всегда курсе на дел. телефоне. Мгм. Ты всегда на телефоне, потому что, ну, все-таки ЧП происходит, без этого Да, не невозможно. дай бог ЧП, авария, Оно- там, да, оно- тем более, да, что не ты бывает. зона твоей ответственности. Да, и поэтому В первую очередь ты тебя. обязательно Бум, да. раз на связи сразу же, что случилось, где, что. Мгм. Мгм. Поэтому уже не расслабишься. Единственный вот вариант это отпуск. Вот когда отпуск, тогда ты можешь выключить телефон. Вот прям выключить его и все. Тогда можно. Итак, Так, ну вот мы, получается, замариновали наши крышки. Они так называются, да? Олени. Мы сейчас возьмем немножко маслица. сковородка практически раскаленная Да. стоит. Ой-ой-ой-ой-ой, вот сейчас. Да, тема, да? Мы немножко их зажарим. Давай мы с тобой поговорим, да. Расскажи немножко о семье своей. Ну, семья у нас многодетная. Я знаю. Мгм. Точнее, уже узнал. Да, это, 4 ребятишек у нас.
Вообще класс. Да, это. У нас на двоих столько же. Да. Ну, это. Ну, вообще, семья для меня, она стоит на первом месте. И выше семьи только Бог. Ну, и это. Но что рассказать? Интересный момент сейчас вот тоже расскажу. Женились мы в 98 году. Мгм. И, ну, не то, что не так давно, но как-то потом встретились с друзьями. Ну, как Ну, и серебряная, что-то, да, серебряная свадьба скоро. да, и вот с ними разговаривали. И они говорят: ребята, а вы помните, как вы жили? Ну, нормально жили. Нормально жили? Да нет, ребят, я помню, когда вы звали нас в гости, мы ели просто гречку. Так. Не было мяса, просто была гречка и с аджигой. И все. Вот так вот вы питались. Да, ну, Красная вот эта джика, да? да, ну домашняя у нас частный А, дом был, дома- поэтому ага. домашняя аджига. Ага. Ну, вот все, что с огорода, вот этим питались. Ну, такие тяжелые времена выживали именно за счет родителей, тещи, мамы моей. И там, как да. раз времена такие, когда все меняется, Да, страна, да, да, там такое. вообще чё, непонятно, что Достаточно происходит тяжелое. с страной, да. Чуть ли не каждый год дефолт, деньги меняются, строй вроде как меняется. Поэтому, ну, достаточно начало было тяжелое, и поэтому, наверное, мы умеем ценить само понимание слова «семья». Что это значит, насколько это важно, семья. Мы, по сути-то, да никому больше не нужны, кроме семьи, да, на самом-то деле, да. И это самое дорогое. Это. Супруга моя Евгения. А как познакомились? Познакомил нас товарищ. Я вообще такой достаточно, ну, такой скромный, что ли, был человек такой. А друг у меня, он наоборот, такой, ну там девчонка, да, шебутной. он с девчонкой. Ну, по он тебе не мне- скажешь, что ты довольно-то скромный, это такой... Да это меня супруга раскрыла уже. А. Это вот все, что сейчас вот перед вами стоит. это всё- Как поле чудес можешь передать? Да, и обязательно передам. Но, вот то, что сейчас перед вами стоит, это все ее заслуга. Это вот, Да. вот все, что есть. Слепила, она сделала. слепила парня, да? Да. Ну, да. здорово. И, Респект. Да. Я, ну, если можно передать, да. Конечно, конечно. Зайка милая, у нас в этом году 25 лет. Как мы, это не совместная жизнь, это прям официально, да? Когда мы расписались 25 лет, живем мы еще подольше. Я люблю тебя и, ну и прости своего кровопийцу, как без этого. Конечно, я далеко не самый такой спокойный, что ли, муж. Я достаточно проблематичный. И спасибо, что ты меня любишь, Значит, характер. характерный, да. Да. Но это ее заслуга, она смогла, именно она меня поддержала, когда предложили должность инженера. Она сказала: Леша, иди, надо развиваться. Она меня отправила учиться, сказала. Я ей говорю: 40 лет учиться, ну ты что, я буду сидеть с детьми. Да, И- 18-летними. Да. Вчерашними школьниками, да. Вчерашние школьники. Я говорю: ну что такое, где это стыдоба? И вот именно она меня И поддержала. что? Да? Да, и вот она меня поддержала, сказала: Леш, все ерунда. Я говорю: да ты что, говорю, я же закончу, мне 45 лет будет. Я говорю: это вообще. Когда мне стало 45, я подумал, я помолодел. Ну, все и вот это и благодаря ей. Ну, круто Ну, вообще. и- Нет, ну я очень расхожее выражение знаю. Я не знаю, кто сказал. За каждым успешным мужчиной стоит умная женщина. Однозначно. Я Да. здесь полностью согласен. Ты стал участником проекта «Танцы» еще. Ну да. Вроде, где электромонтер, где танцы, да? Вроде как бы сказать. Алексей, расскажи, пожалуйста, про этот опыт. Я сейчас скажу. Как получилось-то? Я сейчас все расскажу. Вот на самом деле мы с супругой, опять же, сидели, разговаривали, и вот в нашей жизни вся наша семейная жизнь сглаживается не потому, что вопреки. Вот Вот сюда, может быть? мы живем вопреки. Так. И когда мы познакомились с тещей, теща сказала: уберите его отсюда, никаких. И тем не менее мы поженились и жили Мгм. вопреки. И все время вот у нас идет вопреки. Я на работе вот 25 лет вопреки. Да я пришел на 3 месяца, а работаю столько долго. И вот у меня все вопреки идет. И вот здесь такая же история.
утром раздается звонок, поднимаю трубку, звонит пресс-секретарь нашего предприятия, говорит: Алексей, открывается такое шоу «Танцы». Я говорю: замечательно, и что? Поздравляю, Ну, да? да, Поздравляю. да, и что? Я буду участвовать. Алексей, Ага. Алексей, надо участвовать. Я говорю: сейчас что за юмор, да? А почему я? Да, ну что за юмор, ёлки, зеленый, 47 лет, человечку 100 килограмм, никогда, Почти. никогда, и тогда было 100. Я когда уехал в новогодние каникулы, отмечали в Новосибирске, я там еще 3 килограмма набрал, поэтому я на проект пришел. Наел. Да, я пришел в 103 килограмма на проект. И я говорю: где логика? Почему я? Что? Где сошлись звезды? И он говорит: ну так и так мы предложили еще одному товарищу. У него жена сказала: если пойдешь на танцы, собирай чемоданы. А я же не понимаю, о чем идет разговор. У меня супруга на самом деле тоже очень так насторожена. Говорит: не надо, не ходи, потому что это бальные танцы. А я же не понимаю, что это такое. Ну ладно. Туда-сюда. Вроде надо что-то Да, двигаться. да, там вроде, танцуй, да танцуй, что там, расстояние, хоп, сумочку поставили, как в кино, да, там. И это, все как бы так, я говорю: ладно, дай, говорю, какое-то время, я уже точно дам ответ. Ну, супруга маленько успокоилась, Женя, да, говорит: ладно, как бы, иди. Ага. Ну, я позвонил, говорю: так и так, Павел Александрович, я говорю, ищите другой вариант. Я говорю: если не найдете, Так и быть. я не откажусь. Кинусь на амбразуру, да? Ну да, у нас так, я говорю, у нас на предприятии так, здесь надо просто, и все, неважно, кто ты, электрик или слесарь, если там течет труба, ты можешь ее починить, неважно, кто ты, электрик или слесарь, иди и почини. Ну, потому что это так устроено. И здесь также я говорю: все, ладно, я говорю: единственное, я уезжаю сейчас в отпуск, приеду, говорю, только тогда-то, проект уже начнется. Он: нет, все, давай, все, настраивайся, мы поищем, но ты настраивайся. Ладно, хорошо. Тренировки какие-то нужны все равно, Я да, пролетаю, репетиции. да, в Новосибирске еще создалась группа, начали переписываться, с какое-то собрание общее. Я говорю: я не в городе, когда приеду, не знаю еще. Ну, в общем, опять же, все идет вопреки, да, я перехожу, был сначала один вроде бы тренер мой, да, который хореограф должна была, что-то там произошло, поменялся у меня тренер, хореограф, дали мне, или взяла, точнее сказать, меня Ульяна. И я прихожу на первую репетицию, или тренировка, я не знаю, как это назвать. Репетиция. Танцевая репетиция. Так. Я прихожу, у нее там подружка, помощница, говорит: давай там, что можешь? Я говорю: ходить могу. Покажи. Но, Могу копать, могу не копать. Вот какие движения давай делай. А я же вообще я никогда не танцевал, кроме в ремикс, да, там ходишь иногда с Да, товарищами. вот это. Да, Вот так, фау. да. Как душа чувствует. Да, и обязательно должно быть под настроение, да. А здесь, получается, пришел танцевать с женщиной, чепуха какая-то. И я после первого же тренировки этой репетиции, я звоню этому пресс-секретарю, я говорю: Павел, все, давай меняй меня. Все, это вообще не вариант, вообще никак. Я говорю: ты что? Нет, надо все делать. Ну и все, и Ульяна за меня взялась. И она все это мучилась, и это все мои какие-то деревянные эти палатки, всю какую-то пластику она до сих пор во мне ищет, где-то там ее находит, как-то выдвигает там. Это очень-очень сложно на самом деле, потому что где-то нужна пластика, да, а где-то нужны, наоборот, какие-то жесткие резкие движения, да, выверенные движения. Да. Ага. Да, центрические движения. И у меня даже это в голову не укладывается. Я не понимаю, почему сейчас надо пластику, а здесь надо дрыгаться. Там все очень сложно, потому что не танцевал. Ну, Ульяна молодец, она, конечно, все-таки что-то из меня сделала. Я даже не думал, что это возможно. Мы прошли, достаточно далеко прошли, но тем не менее я четко понимаю. Прекрасный опыт. Да, я понимаю, что все-таки танцы это дело молодых. Это дело молодых. Но даже несмотря на это, опять же, употребим слово «вопреки».
Вопреки? Вопреки, да. Вопреки. Ну, Алексей, просто класс. Ну, потому что... Ну, и я только хожу, себя ругаю, говорю, ты зачем полез туда, куда ты не знаешь? Ну вот зачем ты это сделал? Почему не мог отказаться, да? Ну Ну ты и же не знаешь, куда ты идешь, зачем ты лезешь? Ну и хорошо, на вашу передачу не позвонили, пойдешь? Пойду. Да. Только я готовить не умею. Зона- Опять зо- вопреки. Раскрывается зона комфорта, да. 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 Вот такая И вот. люди посмотрят и скажут, да, мужику 47 лет танцами, в передаче участвует. Ну почему нет? А почему я не могу? Видишь, ты уже мотиватор. Да. да. Люди могут посмотреть, которым 30 лет, и они думают, что я уже старый, мне уже 35. Фиг, я никуда не пойду. А ты смотрит, 47 лет мужику. А почему нет-то? А почему не я? Вот видишь, ты уже мотиватор. Класс? Класс. Ну да, это, конечно, это и ради детей, да, чтобы дети тоже... Да, и видели, дети что- смотрят, да, папа даже да, мог. что там Ну, не все так страшно, не надо отказываться, надо идти, пробовать, двигаться, что-то как-то развиваться. Потом, это же помимо здоровья, это очень интересное общение с людьми. да, Очень новые интересно. знакомства. Да, конечно, это здорово. Ну что, смотрите, какая у нас, Алексей. Красота получилась с помощью нашего Семена. Вооружаемся вилками, что нам другое остается. Пожелаем друг другу приятного Приятного аппетита. аппетита. Я более чем уверен. Смотри, я уже глазами наелся. Вся эта красота, краснота, желтизна, вот, мяско красное, желтая картошечка. Вообще тема, короче. Давайте, приятного аппетита, давайте. Приятного аппетита. Картошка здорово, деревенская. Прожарочка наша, да? Да. Как ты любишь? Каре с кровью чуть-чуть. Это специально так сделано. Вот. Покажите, насколько это кемачно. Вот. М. Как можем, если захотим. Вообще нежнейшее мясо. Жаль, что эфирное время у нас заканчивается. Можно действительно стоять и кушать. Алексей, у нас есть такая добрая традиция. Держи салфетку. Все. В конце пожелания для наших телезрителей. Ну и как, приветы можешь передать, все прочее. Почему нет? Ну, я, Вот на эту камеру, пожалуйста. пользуясь случаем, хочу передать привет моим детям. Наташеньке старшей моей жду внучат от вас. Ага. Настенка, сын мой Илья и младшая моя Даренка. Я люблю вас, вы смысл моей жизни. Вот, я хочу передать привет, конечно, коллегам своим, друзьям. Все ништяк, все здорово. Ну и хочу сказать большое спасибо за то, что пригласили меня, за то, что я познакомился с столь интересными людьми. На самом деле, это все это колоссальный опыт, хорошие знакомые. А телезрителям программы «Просто вкусно» хочу пожелать здоровья, здоровой, крепкой пищи, чтобы радовало вас. И чаще смотрите эту хорошую передачу. Ну что ж, друзья, да, действительно, это мы потихоньку прощаемся с вами. А я еще раз скажу, что у нас сегодня был в гостях Гайзетдинов Алексей, начальник электрохозяйства нашего водоканала. Алексей, спасибо. Спасибо, Спасибо. Алексей. Вам Семен спасибо. Тарбахов, Петр Цепандин, программа «Просто вкусно». На этом, друзья, мы потихоньку прощаемся с вами. Будьте здоровы, кушайте всегда просто вкусно. А мы что? Мы продолжаем. Мы продолжаем, доедаем. Вот эту всю вкусноту. Написала сука.